Сегодня совершилось удивительное событие, которое всех нас обрадовало, так как сегодня мы служили вот в этом месте божественную литургию. И в этом лагере Надежда появилась надежда на спасение не только тех, кто здесь пребывает, но и всех людей, которые живут вокруг этого места. Как мы знаем, литургия освещает нашу землю, очищает ее от всякого зла. И сегодня в лагере Надежда собрались не только дети, но и их родители. Сегодня торжество православия, сегодня торжество туризма, сегодня торжество православного образа жизни. Поэтому я очень рад сам присутствовать в этом лагере, будучи духовником этих деток, и надеюсь, что та надежда, которая зародилась в их сердце, она будет пребывать с ними всегда, и эта надежда приведет их в жизнь вечную. И мы в этом трудимся, и тоже надеемся на свое спасение. И также поздравляю всех, кто здесь присутствует. Всем ангелы хранителя и нечаянной радости. Господи, Великого Господина и отца нашего священничего Нуфрия, митрополита Черновицкого и Буковинского, места блестителя Киевской митрополитической кафедры, и же даруй святым Твоим церквам мире целых, честных, здравых, долгоденствующих, правоправящих слово Твоей истины, Господина нашего, высокого Августина. Мітрополіта Білоцерковська вибославського. Так і хочеться назвати дітей скаутами, розвідниками, тому що це організація. Просто дитячий табор православний і церква долучається до спільної роботи з батьками, педагогами. Я дякую цю Петру довгоно. который э, и инициировал, и потрудился для того, чтобы э, запустить этот проект. Я надеюсь, он будет развиваться. Одной из задач лагеря было научить детей жить обычной жизнью, э, не просто, скажем, по-христиански, да, еще и по-человечески. Вот. То есть мы им попытались показать с помощью игр, с помощью разных мероприятий. У нас тут были походы, значит, мы переправлялись через переправу на, на веревках. И мы хотели, главную, скажем, главная цель всего этого дела была показать детям, что если мы будем все вместе, если мы будем дружны, то нам никакие... Она ну, гораздо, но все, все, что, все, что нам в жизни посылает Бог, все испытания мы вместе можем преодолеть и только вместе, мне кажется, по другому ну никак. Такое ощущение, что прошел месяц, не неделя, а целый месяц, потому что за эту неделю произошло столько всего. Детки готовили разные, разные номера, причем, знаете, когда вот это происход... эти эти номера происходят в каких-то там клубах, еще что-то под музыку, оно как-то не так смотрится. У нас здесь было все, все импровизировано. То есть детки без музыки, значит, сцена тоже была импровизирована. Причем из-за того, что, скажем, костер был не сильно большой, была плохая видимость, сразу же все сообразили взять фонарики и устроить такие прожектора. Отделение от цивилизации, оно все-таки сплощает. Православний табір, надія це один із способів відірвати людей, дітей від комп'ютерів, від чогось такого, можна сказати, дурного і непотрібного, чим вони нині живуть. І об'єднати їх навколо нашої віри, об'єднати з такими ж, як вони, однодумцями і виховати в них любов до Бога, до ближніх. До батьків виховати патріотизм. Власне, цим ми і займалися. Користуючи нагодою, хочу і висловити слова подяки і благодійному фонду Родина. Вони найбільше нам допомогли, а також окремим людям, які також своїми коштами допомогли нам, щоб закупити палатки, спальники, корімати. І оця справа хороша, добра, вона буде продовжуватися. І ми надіємося. Ми назвали табір надії, Ми надіємося виховати нове, хороше майбутнє нашої і церкви і держави.